сынок, иди к свету. Эта шхуна здесь очень кстати. Командор направился к Кингсон. Изымем этот корабль и последуем за ним. Простите, Кингсон? Нет, наш путь лежит в Гавану. Проклятый пират! Тебя вздернут за твои грехи! Сэр, но я же ни в чем не виновен. Мы встали на якорь, чтобы пополнить запасы провизии. Стоять! Держи их! Дай мне хоть одну причину не убивать тебя! Возьмите мой сахар, забирайте все! Я заплачу! Скажите, сколько? Да здесь нечестно играют. О боже! О боже! Забирайте все! Я заплачу! Скажите, сколько? О боже! О боже! Возьмите мой сахар! Забирайте все! I'll make short work of you! О боже! О боже! Шлюпки нет. Опасаясь кораблю, нам придется плыть. Могло бы быть и хуже. О, нелегко. Надо было снять камзол.
приветствую на борту, Дункан. Шхуна скромная, но большего мне и не нужно. Возить товары с плантации. Нормально. Ветер крепчает. Пойдем на всех парусах. Чувствую ветер в волосах. Как это бодрит. Живительный запах могучего океана. Крепкий аромат возможностей. Правильный настрой, дружище. Мы несемся быстрее самого ветра. Спустить промселя и бомбромселя. Матросы весьма обеспокоены тем, что в этих водах могут быть пираты. Как думаете, они были правы? Возможно. Но в основном пираты у наветренного пролива между Кубой и Испаньолой. Понятно. Да. Там оживленный путь. Убавляй от ветра! По правде говоря, что нам опасаться пиратов? Корабль невелик, на борту ничего ценного. Сахарный тростник, паток, ром, подобные товары. Какой пират в своем уме откажется от бочонка рома? Что ж, да, тут мы правы. Наполни каждый дюйм! Все паруса отдать! Спустить бомбы Мселя и Марселя! Надеюсь, вы дождетесь конца моей встречи. Столь внушительный человек рядом был бы большим подспорьем на случай недопониманий. Ладно, подожду. Выпью чего-нибудь. Отлично, выпейте. Но пиратов здесь не жалуют, верно? Это сколько ж надо было награбить, чтобы угодить сюда? За близкое знакомство они берут деньги. Несколько десятков реалов в час. Интересует? Нет, что вы правы. Я ведь женат. Потому и предлагаю. Вот, здесь можно приобрести личное оружие. Мне тоже нужен клинок, Дункан, такой, как ваш. Эта ржавчина ничего не стоит. Все же рядом с вами я выгляжу слабым котенком. Мне бы хоть небольшой кинжал. Взглянем, что продают. Может, и мне купить клинок? Будем воевать вместе?
О, хорошая парочка. Братья-близнецы. Me ofrezco para reuniones, botaduras de barcos, bodas y funerales. Одолжите пару реалов. Как-никак я вас спас. А, да, конечно. Спасибо. Yeah.